друг мой именной Пинк Флойд. Это для тех, кто усирался, рассказывал, что дикий коралл никогда не будет таким же, как аквакультура. Ну, вот от Пинк Флойда он ничем уже не отличается. Полностью переделался, вот старые ветки его, вот такие вот они туповатые. И вот новая верхушка растет вся один в один, как у Пинк Флойда. Вот он дикарем пришел с Сулавеси. Вот такой красавчик. Цвет просто бомба. Он такой желтый, голубоватым отливом, офигенный.